Я спою, друзья, вам про одну страну, древнюю, молодую и прекрасную. А как там красивые горы и поля, все это представить трудно вам, мои друзья. А как там красивые горы и поля, все это представить трудно вам, мои друзья. Да богат наш край природою своей, и равняться ей самой Швейцарии. А как называется этот край, друзья? Солнечный Арцар, вам отвечу я. А как называется этот край, друзья? Солнечный Арцах, вам отвечу я. Цвети, Арцах, ты из года в год, и с тобою расцветет твой доблестный народ. Цвети, Арцах, ты из года в год, и с тобою расцветет твой доблестный народ. В Баку кричат, визим Карабах, перевод из тюркского, это черный сад. Но скажу я вам, друзья, не клеится здесь все, потому что на жарцах весь зелень цветет. Но скажу я вам, друзья, не клеится здесь все, потому что на жарцах весь зелень цветет. И пусть все взирают, осуждают нас, все равно мы ни за что не сдадим Арца. И пусть враг наш мечется у наших дверей, не видать ему Арцаха, как своих ушей. И пусть враг наш мечется у наших дверей, не видать ему Арцаха, как своих ушей. Цвети, Арцах, ты из года в год, и с тобою расцветет твой доблестный народ. Цвети, Арцах, ты из года в год, и с тобою расцветет твой доблестный народ. Я анализирую вместе мышки и расписываю. Я пропел, друзья, вам про одну такого страну, орламента. Древнюю, молодую и прекрасную. А как там красивые горы и поля, все это представить трудно вам, мои друзья. Ну, а как там красивые горы и поля, все это представить трудно вам, мои друзья. А богат наш край природою своей, да равняться ей самой Швейцарией. А как называется этот край, друзья? Солнечный Арцах, вам отвечу я. А как называется этот край, друзья? Солнечный Арцах, вам отвечу я. Цвети, Арцах, языковед пришел. Посмотрим, давай языковед, сколько нам народ. Цвети, Арцах, ты из года в год, и с тобою расцветет твой доблестный народ. Цвети, Арцах, ты из года в год, и с тобою расцветет твой доблестный народ. Кое-где оставили, чтобы показать, насколько старая. Смотри, камни сложены по-разному. Да. Тут что-то либо валялось, либо что-то поэтому заделали, стало разрушать. Тоже древний армянский. Я не думаю, не очень древняя. Но все равно без этих, без. О, видишь, какой узор. Вот я в Армении таких узоров, кстати, не видела. Не, очень много. А, Оксана Матвеевна. Много?
Да, да, да. Вот именно вот эти. Вот эти, да, да. Это чисто армянские, они пошли здесь.
Ամենակ էլ ունեն դոնիկին ունեն բանա, այն բաշտիք չես կով մուտկա, հետի բանա, զամուրովանի բանա, սնդիկի, սնդիկի բանա, հանքատ է։
так вот, наверное.